Вітаю ўсіх у студыі Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, ад палітычных і выбарчых навінаў перайдзем да навінаў эканамічных, хаця я думаю не толькі эканамічных і можа быть нават не столькі эканамічных. Тым не менш, у нас у гасцях нарэшце, я уже не памятаю нават колькі гадоў мы не бачыліся у студыі Еўрарадыё, хоць так сустракаліся некалькі разоў па жыцці. Тым не менш, эканаміст, адміністрацыйны дырэктар Бюрок, сузаснавальнік Інстытута прыватызацыі і менеджменту Павел Данейка. Ну і яшчэ хочу сказаць, герой першай нашай экстрэмісцкай кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя». Вось тут нацыянальная ідэя ад Павла Данейкі ёсць, і вось гэтая кніжка таксама яшчэ ёсць у наяўнасці, так што калі хтосьці хоча атрымаць аўтограф Павла Данейкі, цэлага акадэмічнага дырэктара Бюрок, той адміністрацыйнага дырэктара, да, акадэмічны дырэктар Леў Львовскі. Так што прывітанне, спадар Павел. Дзень добры. А давайте вот вы мне честно і шчыра прызнаецеся, а што ж все ж таки вы столько гадоў медыйна маўчалі, чаму не было вас не чуваць, не відаць? Ну, это не совсем так. Я где-то раз в год даю какое-то интервью, а в этом году уже будет 3. То есть это... Разошелся так не на шутку. Да? Ну, да. В этом году как-то вот что-то, такие события. А так, ну, мне всегда кажется, что я ничего такого нового сообщить людям не сильно могу. Поэтому... Ну, можа быть, людям, асабліва калі мы говорим про эканаміста, ну или альбо чалавека, які разбіраецца в эканамічных працэсах, людям ад яго трэба не можа быть не штосьці новае, а анализ того, что отбывается, его погляд на то, что отбывается. Ну, послушай, наши сотрудники в Бюроке отлично делают анализ. У нас есть программа мониторинга белорусской экономики. Раз в квартал мы достаточно подробно освещаем все тренды. Поэтому, ну, они интереснее все это делают, чем я. Я вообще считаю, что хороший начальник – это тот, у которого сотрудники умнее, чем он. Я думаю, что я хороший начальник. Поэтому темы, которые, ну, меня как бы трогают, они больше вот в институциональной трансформации, чем в текущих экономических параметрах экономики. Да? А это более длинные вещи такие. Да? Может быть, в 90-е мы как бы этого не понимали, потому что не понимали, что социальное время имеет другое измерение. То, что в социальном времени быстро, для нас, для личного времени, это довольно медленно. Да? Ну да, то есть вот, як любят сказать гісторыкі, ну у гістарычным маштабе это ж вот зусім мало часу прайшло, але так для человека 3 поколения глядишь. Ну ты понимаешь, я смеюсь, потому что в Библии, в общем, книга Моисея, там все хорошо описано, как происходит социальная и институциональная трансформация. Да? Вот 2 поколения он вывел, 40 лет он вывел людей из Египта и вывел рабов, привел свободных людей в новую землю. Да? Ну, это, в общем, практически 2 поколения, это полная человеческая жизнь. Да? И это очень удачно, если так получается. Поэтому трансформация происходит совершенно в другом измерении. И когда мы начинали в 90-е, нам казалось, что надо принять правильные законы, правила. Сейчас я смеюсь и говорю, вы знаете, когда рабство отменили в США, часть освобожденного народа села на корабли, приплыла в Африку и сделала Либерию. Приняли Конституцию США, законы США. Ну, как-то не получилось. То есть вот это сейчас стало понятно, и в этом надо разбираться. И вот, в общем-то, то, чем я как бы, ну, более-менее глубоко занимаюсь, это вот этими темами. Ну, мы пройдемся и по гэтых темах. Ну, я адразу хочу сказать, это так спадар Павел намекнул вам, что калі вы чакаете ад яго, які будзе до конца гэтага, у канцы гэтага тыдня, ну, ці наступнага тыдня, курс доллара у обменнікаў в Беларусі, то ён вам гэтага не скажа. Не, я, конечно, знаю, но... Ну, не скажу. Но все одно не скажу. Не, ну это, конечно, это совершенно другая работа.
Ну да. З іншага боку, ён как бы рызыкаваў тут зараз, расказваючы про тое, что ну тут вот на мае там подначаленыя эканамісты, яны лепей раскажуць, что я вам раскажу. Вы знаете, я тут могу послухацца и сказать, ну ладно, раз там нету, давайте тады поговорим з вами як сябрам двух складаў координацыйнай рады про выборы ў координацыйную раду. Не, ну не, вот сполохался. Нет, я не сполохался, я не участвую в выборах Координационной рады, уже в третий раз просто. Ну, первые разы это была такая общественная деятельность, как бы, да, а сейчас это становится политической деятельностью, то есть это выходит, ну, наверное, должно выйти в реальный политический процесс, а я, вот, отбыв срок депутатом, короткий. Вот я же говорю, да. Вы все ж таки депутатом Верховного Совета в свой час были, у вас есть опыт. Поучаствовав там в организации выборов, я как-то понял, что это не мое. То есть вот... Ну, это другая деятельность. Мне интереснее исследование, аналитика, диалоги, построение. Это то, чем я занимаюсь, и это мне интересно. Павел, тым не менш у нас ёсць тэмы, якія вот можа быть не імгненныя, не штодзённыя, а такія вось з перспектывай, вот як яны адаб'юцца на Беларусі, на беларускай эканоміцы, на беларускам грамадстве. Вот давайте пачнем с тое, што ляжыць на паверхні, тыя ж самыя санкцыі. Ось да прыкладу, все чакалі, вот зараз як уведуць гэтыя санкцыі, як лясніцца эканоміка, як Лукашенко спалохаецца і будуць змены, а нічога няма, мало того. Вот як вы это все оцениваете? Ну, опять возвращаемся к тому, что я тебе уже говорил, что я сбиваюсь на «ты», но извини. Это, все нормально. Что социальное время имеет другое измерение. Ну, хорошо, ввели санкции, западные компании ушли из России, открылся новый рынок совершенно. И сработало позитивно на белорусскую экономику. Значит, появились новые факторы, которых раньше не было. Это факторы, которые вызвали рост. Одновременно были факторы, которые разорили определенные бизнесы, снижали. Мы, в принципе, не получили роста и какой-то значимой экономики. Да. Кризис был потом, ну, по-моему, в прошлом году где-то на сентябрь 1,5% к 2020 году был рост только. Поэтому это, так сказать, топтание на месте. А дальше, ну, что начинается? Против вас вводят санкции, и вы пытаетесь найти решение, да, которое позволяет вам зарабатывать. И находите решение, находите способы обхода санкций. Значит, та сторона, которая санкции вводит, находит способ заблокировать. И этот процесс идет достаточно значимое время. Ну, я вот уже ссылался на опыт Ирана, да, когда санкции ввели в Иране, то 6 лет продолжался рост экономики. И только потом эта экономика упала так, что в 2019 году доход на душу населения был в 1,5 раза ниже, чем в 2006 году, когда ввели санкции. Да? Поэтому это все срабатывает в определенном отрезке времени. Ну, то, что мы в России видим, вот, санкции по поводу нефти, и находятся каналы обхождения этих санкций, и вот там, как, например, эти серые танкеры, которые сейчас перекрыли, да, значит, они будут искать следующий путь. Но если посмотреть как экономисту на эту ситуацию, то есть ты находишь способ обойти санкции, но издержки растут. Следующий обход еще дороже, потом еще дороже. В конце концов, ты приходишь к ситуации, когда бессмысленно их обходить. То есть это не приносит денег. И тогда начинается развитие кризиса уже значимое. Это одна характеристика. Но нужно смотреть на другую проблему, которая встала и перед Россией, и перед Беларусью, которая связана с тем, что значимый отток людей из страны. Угу. Причем это значимый отток определенного возраста. Мы немножко не поленились, прикинули, какой удар по детскому населению пришелся. Он огромный в Беларуси, например. Потому что выезжает группа, ну, с детьми.
этого возраста. То есть на будущее дальнее это вообще очень серьезная проблема. Но этот отток, который происходит, он наносит достаточно значимый в среднесрочном плане удар по экономике. Почему? Потому что наша экономика перестает быть экономикой машинного производства. Она становится информационной экономикой. И та группа, которая уезжает, то есть мы видели, как съехали наши айтишники там и так далее, да, то они как бы и наносят удар по развитию именно этой экономики, информационной экономики. А ведь в чем особенность ее? Понимаете, там это как в театре, да, есть выдающиеся актеры, и вы их выгнали, ну, хорошо, пришли другие, ну, хуже, ну, спектакль уже не тот. Так и с айтишниками, ведь они создают продукты, которых не было. И им нужно, то есть, сгенерировать, изобрести эти продукты. А это означает, что они творцы. И то, что делал Билл Гейтс, он искал самых творческих программистов в ведущих университетах. Почему? Потому что, когда он их собирал в команды, они творили гораздо эффективнее, чем команды с менее развитыми. Если мы теряем как бы вот этих творцов, то, в общем, мы оказываемся в тупике. То есть мы не в состоянии будем генерировать новые продукты в этом новом информационном обществе. И в среднесрочном плане это вторая серьезная проблема. То есть первое – это санкции, которые связаны с физическим движением. Второе – это как бы внутренняя реакция, которая отрезает значимый кусок интеллектуального мышления из страны. Дарэчы, вы як вы ставіце да лічбы, якую агучыў Лібер, што, маўляў, пасля 2020 года з'ехала каля мільёна, а то можа і больш, ну калі браць усіх з дзецьмі, сем'ямі, вот хто з'ехаў з Беларусі? Ну, тут как бы разные цифры есть, минимум, максимум, потому что мы не до конца понимаем потоки эти. Ну, как бы то, что власть сама озвучила, по-моему, 350 тысяч, они говорили, да? Ну, значит, вот можем брать это как минимум, Либера можем брать как максимум, и где-то там в этом... Ну, тому что, наколькі я ведаю, вельмі шмат людзей, якія з'ехалі, но афіцыйна там яны не выпісаліся. Яны не паведамілі у консульства пра сваё, пра атрыманне, умоўна кажучы, тут ВНЖ, там карты пабыту ці яшчэ што-небудзь, і яны працягваюць улічвацца там формально. Сложно посчитать, поэтому тут подход может быть только таким образом, как я сейчас сформулировал. Минимум. Минимум – это то, что сама власть заявила, опираясь на то, что ты говоришь сейчас. Да? И максимум – это наши какие-то оценки этих потоков, потому что мы немножко занимались эмиграцией в Литва, Латвия, Эстония, Польша. А потом, как бы не надо забывать, есть Грузия, потом неожиданно выплыли цифры Казахстана, что совершенно было неожиданно для меня. Поэтому, ну, кто-то... Мы не успели вот это собрать все. Я думаю, что, может, кто-то сейчас занимается, дай бог, чтобы посмотреть на реальный процесс эмиграции, потому что, ну, совершенно пошли какие-то цифры там из Таиланда, еще откуда-то, ну, в общем, довольно неожиданно вот этот поток и распространение белорусов как бы по этому миру. Ну да, что самое дзіўнае, іх і так было шмат па ўсім свеце, а зараз пасля 20-го раскідала, я таксама ведаю, там из Таиланда і ў Новую Зеландыю поехали. Я быў з прэзентацыяй у Канадзе ў Торонто, і ну, была там дзяўчына, якая пасля 20-го года з'ехала ці то ў Бразілію, ці то ў Аргентыну, і яна прыляцела па сваіх справах і прыйшла таксама на прэзентацыю, то есть раскідала так. Але калі вярнуцца да вот гэтага, ну я не ведаю, як правильно сказаць, да санкцый, але вот перыяда расцягнутага, як яны пачынаюць дзейнічаць, вот по прынцыпу Ірана того ж самого, про які вы казалі, то есть вялікія самыя санкцыі пачаліся пасля 22-го года. То есть можна казаць, что вот этот вот, ну нейкі там, я не ведаю, экватор, калі браць 6 гадоў
калі можа быць эканоміка працаваць на нейкіх унутраных рэзервах, нават развівацца, то ўжо прайшлі гэты час ці не? То есть уже идем вот там... Ты имеешь в виду, что половину пути... Да. Это... Ну, тут, скорее всего, да, это как общий тренд, да. Но ты же понимаешь, может сыграть на мировом рынке все по-разному. Там вопрос цены на сырье одним, и в данном случае цена нефти ключевая будет. Ну, тренд общий есть, да. То есть вот этот всплеск активности по заполнению тех ниш, которые открылись с уходом западных компаний из Беларуси и России, он как бы заканчивается. И там как бы уже есть заполнение рынка. Дополнительное появилось с войной, но это тоже как бы стабилизируется. Поэтому ну, вот эти все источники роста, они как бы исчерпаны, в принципе. Поэтому ну, будем смотреть, как динамика будет однозначная. Ну, в каком темпе это пойдет? В иранском или еще быстрее, или чуть медленнее? Ну, трудно сказать. Ці сапраўды ёсць небяспека ў тым, што зараз асноўная такая арыентацыя знешняга гандлю ўсіх эканамічных сувязяў ідзе на Россию? Ну, что ты имеешь в виду, небеспека, ну, зависимость от России? Да, вот залежность от России. Ну, я всегда говорил, что белорусская мечта, возвращаясь, это быть Швейцарией, да? Мы настолько устали жить все время в какой-то подчинении у кого-то, да, что, в общем, вот это... Даже эта мечта у Лукашенко была, когда он говорил, что внешняя торговля должна быть 30-30-30. То есть 30 Запад, 30 Россия, 30 развивающиеся страны. Сейчас, конечно, получилось схлопывание внешних связей и переориентацию на Россию, и очень мощная экономическая зависимость от России, да, практически полная. Мало того, что есть инструмент энергетический, который всегда присутствовал, да, то и сейчас... захлопнутые рынки. И вот эти опросы, которые в Беларуси проходят, с кем надо сотрудничать, с Россией или Европой, да? Там, в 2020 году резкий рост, что приоритет – это Европа, а потом уже опять Россия. И был разговор с одним человеком, который активно участвовал в 2020 году в протестах, и он говорит, ну, конечно, Россия. Я говорю, почему? Ну, ты же как бы вот за Европу, за европейскую ценности. Он говорит, так санкции, я же больше нигде не могу работать. То есть белорусы смотрят прагматично на эту штуку. И это в отличие от авторов опросов, которые думают, что они задают вопрос о ценностях. А для белоруса это просто, что сегодня делать? Ну, и они говорят, ну как, что сегодня только с Россией можно работать. Поэтому это, конечно, мы откинуты. В 2019 году 39% или 38% внешней торговли было в России. То есть мы шли к вот этой белорусской мечте швейцарской, что мы сбалансируем все это дело. Сейчас мы откинуты далеко-далеко назад, в советское время практически. І вот у гэтым нашым сучасным, але савецкім часе ці сапраўды ёсць месца для новых тэхналогій, для айцішнікаў? Наколькі ўсё ж таки вось гэтая сітуацыя з IT, с этими, мы ж там хотели, вот мы ж тут IT краіны становимся. Зараз мы ў якой сітуацыі і як это ўплывае на наше далейшае будучыню? Ну... Ты же знаешь, IT-компании ушли, падение IT-сектора есть. Это восстановить все это можно, конечно, но продуктовые компании ушли. Это торможение серьезное. Ну, с айтишниками ведь сложно бороться. Ты можешь оставаться в стране и работать не на страну, а на кого угодно, правильно? Поэтому этот тренд развития, он, конечно, остановлен. И мы как бы... Все эти действия, и русские, и белорусские, они все время... Вот лидеры этих действий, они все время
мечтают о возвращении в это машинное производство, когда можно всех... Если бы еще интернет уничтожить, и печатное... Да, это вообще идея. Просто их мечта была. Печатную продукцию, изымать и так далее, понимаешь? Поэтому... Это сложно. Кроме того, понимаешь, идет деградация образования. Вот меня спрашивали, какие если начинать реформы в Беларуси надо, что делать. Я сказал, что самая главная реформа это должна была быть образование реформа. И она должна быть связана с трансформацией Академии наук, потому что студенты должны участвовать в научных исследованиях, магистры особенно. Это даже в Советском Союзе, когда надо было создавать эти ракетные технологии, ядерные станции, они создали новые вузы, да, там, где работали преподавателями те, кто изобретал все это и создавал это все. И мы в информационном обществе получаем другое требование к образованию. Это образование должно научить тебя вести диалоги. Это старое образование машинного производства, оно было нацелено на то, что ты должен выучить инструкцию и излагать ее правильно, и выполнять ее правильно. А сейчас ты должен создать то, чего в прошлом не было. А это создание тоже создание нового, оно предполагает еще твой навык ведения диалога. Вот искусственный интеллект особенно сейчас это подчеркнул, потому что когда он появился, все говорят, все, он заменит человека. Я привожу обычно пример в шахматах. Да? Машина выиграла у Каспарова, а потом человек и машина выигрывают у любой машины в шахматы. Почему? Потому что если мы ведем диалог с машиной правильно, это уровень гроссмейстера нужно, чтобы он вел этот диалог, то мы вместе с машиной находим решение, которое каждого из нас по отдельности недоступно. Значит, творчество это вообще предполагает навык ведения диалога. И это те навыки, которые не сильно в Беларуси прививались. Вот особенно я недавно смотрел Евроньюз, да, и там меняется конфигурация политических союзов в Германии. Я всех вообще представил, а вот как мы в Беларуси могли бы сделать правительство из 2 или 3 партий, выработав, а потом поменять партию, понимаешь? Угу. То есть это значит, у нас есть навык вот так договариваться, отступать от чего-то, принимать чужую точку зрения там, и так далее. Но это обязательная часть новаторства. Вот мы сейчас запускаем факультет, Бюрок запускает с ЕГУ совместно факультет. Да, вот так вот он, як сапраўдны дырэктар, подвёў до этой темы, важной для его. Все ж таки, давайте больше подробязно. Откуль гэтая идея? Чему вы решили открыть свой факультет? Вот по этой причине мы все время занимались образованием, бизнес-школа и так далее. И поэтому будет специальность в области экономики. Она опирается на сеть, в которой находится Бюрок. То есть мы являемся частью сети, которая создана Стокгольмским институтом транзитивных экономик при Стокгольмской школе. И туда входит и Рижская школа тоже. Стокгольмская в Стокгольме, филиал Рижской в Риге, Стокгольмской школы, Тбилисская школа, Киевская школа. И мы вот в Минске пытались несколько раз открывать факультет, но сейчас вот окончательно все это сделали, открыли факультет, начинаем делать набор. И это еще опирается на сеть белорусов-профессоров, то есть у нас в базе данных где-то 40 профессоров-белорусов, работающих в американских и европейских вузах. Да? То есть вот, но при этом это экономическое образование будет такое довольно ориентированное на бизнес. И там 2 инструмента будут, которые будут хорошо, надеюсь, работать. В мире, по крайней мере, они хорошо работают, и я надеюсь, мы сможем тоже так делать. Это предпринимательские хабы будем делать. То есть, когда студенческая группа собирается и начинает какой-то бизнес в процессе обучения сама, имея менторскую поддержку. А второй момент – это
выполнение на реальных бизнесах, ну, скажем так, дипломных проектов или курсовых проектов, когда несколько групп рассматривают одну и ту же фирму. Мы это уже использовали при подготовке финансовых аналитиков, когда в Минске работали. И получается совершенно невероятный эффект, потому что и для бизнеса, и для тех, кто это делает. Потому что то, о чем я тебе говорил, вдруг 4 группы видят один и тот же бизнес с совершенно разных сторон. Это часто неожиданно для самого бизнеса, и это неожиданно для тех, кто это все тоже формировал видение. И в результате таких действий люди, которые будут учиться на этой программе, будут формировать довольно выдающиеся свои компетенции, которые позволяют им быстро включиться после окончания в реальную работу. Тем более мы будем специализировать их на вопросах хай-тековских компаний. А у них есть отличия от традиционных компаний немножко. Да? Ну, например, многие хай-тековские компании – это платформенный бизнес. Ну, самый старый платформенный бизнес – это банк. Что такое платформенный бизнес? У тебя есть клиент приносит деньги, есть клиент забирает деньги. Да? Ну, любая платформа – это 2 типа клиентов. Да? И традиционные подходы к анализу продуктового бизнеса там не работают. Поэтому ну, это нормально, потому что предыдущая база теоретического анализа бизнеса, она основывалась на машинном производстве. Сейчас происходит быстрая трансформация совершенно общества в информационное общество, а там совершенно иные типы поведения бизнеса. И мы будем отдавать вот это большое внимание именно анализу, неправильно, практикам работы вот с хай-тековским бизнесом, который развивается в информационном обществе. Ну, вы уживали слово будем, то есть вот працу навучання гэты факультэт пачне з новага навучальнага года, то есть вот да, с верасня. С октября. С 1 октября. Ага. Што трэба для гэтага? Куды звяртацца? Колькі каштуе? Ну, это в ЕГУ факультет будет, филиал отдельный, Байсеп называется, так что искать в интернете, заходите. Можно зайти на сайт ЕГУ, посмотреть там. Это будет 3,5 года. Стоимость годового обучения 3500 евро. То есть это 1700 тогда с 50 за один семестр. Ну, я ответил, нет? Ну, в принципе, да. Карацей кажучы, калі кагосьці зацікавіла магчымасць атрымання такой адукацыі і такой спецыялізацыі і перспектыва працаваць у буйных IT-кампаніях, калі ласка, ідзіце вось на факультэт, які на базе ЕГУ распачынае Берок пад чуткім кіраўніцтвам спадара Паўла Данейкі. Заходите на сайт ЕГУ, знаходзіце і за невялікія грошы атрымліваеце выдатную адукацыю. Дарэчы, спадар Павел, вот я гляжу таксама вот з перспектывай, калі вот новы уже нават не бярэм само ЕГУ, але вот новыя такія спецыялізацыі, такія з перспектывы факультэт. Потым мы маем хай сабе, я не ведаю, як вы да яго ставіце, тым не менш вольны універсітэт, які заснаваў Меленкевич. Мы ведаем, Светлана Куль-Сільвестрова выкладае у Беластоку таксама там для беларусаў. Ёсць розныя іншыя ініцыятывы на фоне той колькасці беларусаў, якія з'ехалі, той колькасці прафесароў і не толькі прафесароў, і іншых навуковых ступеняў, але выдатных беларусаў, якія ёсць ва ўсім свеце. Ці не азначае гэта, што мы паступова пачынаем выбудоўваць нейкую, ну, умоўна кажучы, Беларусь за межамі Беларусі? Ну просто вот беларусу чаго яму ісці на факультэт в ЕГУ ваш ці там да Меленкевича, калі ён уже ўсё адно знаходіцца ў Европе, пайшоў у Варшаўскі універсітэт. Вообще, честно говоря, я думаю, что большая часть набора будет из Беларуси.
приедут к нам учиться, потому что я думаю, где-то 2/3 из нашего набора. И ЕГУ как бы умеет быстро сделать визы, обеспечить все эти вещи. Поэтому раньше-то вообще как бы основной поток был только из Беларуси, да, это сейчас вот он немножко подвинется там. А то, что происходит формирование диаспоры, так это нормально. Ты же понимаешь, до 2020 года белорусы пытались растворяться, когда уезжали за границу, да, и не хотели проявляться как белорусы в том обществе, где они жили. Сейчас это кардинально изменилось, да, ну, и, в общем, диаспорской инфраструктуры, я так понимаю, значимой, до 2020 года, до 2021 там, наверное, не существовало. Да? Она сейчас строится. Ну, нормально. Диаспоры потом играют очень важную роль в отражении экономики. Вот видишь, меня на белорусский. Ну, вы просто на чарзе. Мы уже тут этого самого Шрайбмана в Беларуси завали, там інших людей, так что Данейка на чарзе. Добро. Ну, если посмотрим на Китай, вот, пожалуйста, взрыв китайского роста, это китайцы с американскими паспортами вернулись в Китай. Поэтому нормально формировать инфраструктуру диаспоры, это для будущего страны, это нормально, это позитивно. А наколькі я зразумеў, навучанне на вашем факультэце будзе по-англійску? Первый год будет по-русски, и интенсивно английский будет, а потом, да, полностью переход на английский, потому что, ну, у нас есть проблема, например, когда приезжают наши звезды, белорусы, профессора экономики из Штатов, им сложно провести лекцию на русском языке, потому что просто-напросто на русском языке еще не возникла терминология та, которая сформирована уже. То есть язык науки английский, да. Ну, в свое время, помнишь, латынь была языком науки, так что тут ничего необычного нет. Поэтому, и когда мне вот в УКОР приводили, что почему не на белорусском, ну... Ну, я не буду казаць, хотя б таксама, можа быть, было б цікава, чаму не на беларускам, але... Я говорю, потому что беларускі... Я разумею, але вось у яго все по-англійску. І вот уявім сабе, новая Беларусь, яны вяртаюцца, але іх усе веды, усе кампетэнцыі по-англійску. Нормально? То есть, ну, как бы не будет это перешкодой для входжения? Нет, подождите, компетенция – это их практическая деятельность, и она будет практической. Подловил, да. Ну, ладно. А то, что как бы современную будут читать литературу, последний писк, скажем, экономической науки, то это тоже нормально. А диалог, ну, диалог будет строиться, и если надо будет эти термины использовать уже в русскоязычном разговоре, я надеюсь, белорусскоязычном, ну, соответственно, будет перевод, и эти термины войдут. Но если мы ведь готовим на этой программе не только людей, которые должны окунуться в бизнес, все-таки мы надеемся, что с каждого курса 3-5 человек пойдут на PhD, и все-таки надо формировать еще нормальную инфраструктуру науковцев белорусов по экономике. И для них это важно, чтобы интегрироваться в мировую науку. Этот язык и это образ мышления, который привнесут и наши профессора, которые будут работать на этой программе, профессора, которые белорусы достигли больших результатов в США и в Европе. Я вернуся до тэмы фінансавай, але праз Нацбанк. Вы заўсёды і яшчэ раней у Беларусі і зараз вот я глядзеў таксама у вашых інтэрв'ю вельмі так паважліва адгукаліся пра тых, хто сёння нават працуе ў Нацыянальным банку, што это кампетэнтныя спецыялісты, што і гэтак далей, гэтак далей. Сёння вот я чытаў навіну пра тое, што вот гэтыя кампетэнтныя спецыялісты разам з Саўмінам пайшлі на тое, што ізноўку дазволілі крэдытаваць насельніцтва. І, маўляў, гэта на грашовую масу, там на ўсё это дрэнна вельмі уплывае. Можете дать свою оценку, як будзе все ж таки развиваться на финансовом вот этом, на грошовом рынку ситуация в Беларуси? Не, я не дам свой прогноз, потому что
Так, либо это надо делать серьезно, научно, да, там, и это то, что я говорил, наши ребята делают, и с ними можно обсуждать. Но тут у тебя в вопросе прозвучало, что вот они компетентные, но иногда же что-то такое... Ну, ёй же ж политичные... Да, я тебе про это и хотел сказать, что мы же переживали... В общем, Нацбанк, я хочу напомнить, был сформирован как бы в конце 80-х, правильно? И белорусский Нацбанк и казахстанский в Советском Союзе были выбраны как эксперимент для трансформации банковской системы Советского Союза. И Богдан Кеич был первым председателем тогда, да, и, в общем, тогда была сформирована команда, и как бы она достаточно сохраняется и эффективно работала. Всегда. Но мы помним, что были политические давления такие, которые приводили к вообще сумасшедшим результатам. И этот элемент всегда остается. Но профессионализм Нацбанка белорусского достаточно высокий. Ну, сёння застаецца яшчэ такая ж самая сітуацыя, калі вот беларусы ж кажуць, калі там у Нацбанке ці ва ўрадзе ці яшчэ хто-нибудь кажуць, што падзення курса рубля не будзе, трэба бегчы в обменник. Ну, раньше это было точно. Раньше, как ты помнишь, если председатель Центробанка заявлял, что ничего не будет, то можно было спокойно идти в назад. Ну, сейчас я не думаю, что будут такие провальные падения, наверное. Все-таки профессионализм вырос, и понимание во всей системе понимания необходимой, ну, как бы, что такое денежная политика повыше, чем раньше. Но все равно политические вызовы будут давить, чем дальше, тем больше. Ну, 2011 паўтарэнне вы не чакаеце ближайшим часом? Не, я не чекаю ближайшим часом. Потому что, ну, то, что я говорил, как бы профессионализм вырос, понимание границ глубже стало, и поэтому такие процессы будут более управляемыми. Не взрывными, как тогда, помнишь, бомба взорвалась, все хоп. Я яшчэ вот да вяртання, можа быть, это вот машиннага там ці то станочнага там ці, як вы там сказали, вот это прости господи, Лукашенко неяк вот ці то па Доршу ці куды там ён ездзіў, звярнуў увагу на тое, што не хапае працоўных рук, і кажа, трэба рабіць так, як у Савецкам Саюзе рабілі. Вот ёсць прадпрыемства, і каб былі рабочыя на этом прадпрыемстве, трэба не толькі зарплата, а побач дамы пабудаваць, каб людзям кватэры даць. Так давайте і зараз рабіць. Спрацуе? Ну, насколько я понимаю, в силовых ведомствах это сработало сейчас. Насколько я наслышан, то там раздача квартир была значимым фактором как бы стимулирования лично. Но не знаю, попробовать. Он хочет перенести на госпредприятие, но там есть одна проблема. Это строить кто будет? Госпредприятия, они у нас очень прибыльные или как? Да. У нас приватизации не было, но в 2020-2019 году, значит, почти 60% ВВП генерировал частный сектор. Да. И госкомпании, устойчивых и прибыльных компаний было немного. Это все был либо нижний уровень, либо, так сказать, перед нижним уровнем. Поэтому откуда у них будут ресурсы, чтобы поднимать зарплаты и дальше еще жилье строить, ну, я плохо понимаю. Ну, звучит красиво. Да, как бы... Як вы ацэньваеце вот это закон, там указ об прадпрымальніках, які вот кажа, што нібыта у чарговы раз яшчэ больш прыціснуў іпэшнікаў, умоўна кажучы, вот малы бізнес у Беларусі, чыноўнікі кажуць, што это вот как бы дапамога ім, это ім стымул развівацца далей гэтак. Самі прадпрымальнікі кажуць, што нам тут чарговыя магчымасці перакрываюць для жыцця. Як вы ацэньваеце? І ввогуле, ці у вас ёсць тлумачэнне, чаму малы бізнес так не любіць рэжым? Который очень много сделал, чтобы он появился. Он появился, да, вырос.
Я уже говорил как-то там, что социальная политика как бы такая жесткая в Беларуси, она тоже стимулировала вот это предпринимательство, активности. И я думаю, что просто стало очевидно, что именно эти люди и были основой этих протестов 2020 года. И сейчас просто хотят, используя разные методы, начиная от трансформации образования, начиная со школьного, да, там, и так далее, заканчивая как бы сворачиванием определенных видов деятельности, которые формируют твою самостоятельность и независимость от государства. Взять под контроль социум. То есть 2020 год был неожиданным тем, что оказалось, что люди абсолютно себя чувствуют самостоятельными. И они хотели, чтобы к ним относились как к людям просто-напросто. А системы, которые авторитарные системы такие, они построены на том, что люди не самостоятельные. Вы моя прислуга. Вы должны просто молча переносить, ну, то есть и радоваться еще при этом. Ну. Поэтому я думаю, что в основе атаки на вот это ИП и предпринимательство нижнесегментное, как бы, лежат и такие идеологические штуки еще. Тады ўзнікае пытанне, ўсё ж таки грошы-то патрэбны, нейкага развіцця там, яны ўсё адно хочуць пры аўтарытарным, а тым больш таталітарным рэжыме развіццё эканамічнае развіццё увогуле магчыма? Не, но так, давайте тоталитарный режим отличается от авторитарного тем, что неважно, кто лидер. Ну, Ленин был, Сталин, Хрущев, там, это тоталитарный режим. А в авторитарном режиме важно, кто лидер, потому что идеология создается под лидера. Да. Лидер меняется, идеология меняется. А в тоталитарном обществе наоборот. Да. Но в тоталитарном Южная Корея, Куба, оставим их. В авторитарных, ну, тоже, в общем-то, мы получаем тупики. При определенных вспышках роста, может быть, на каких-то этапах. Почему тупики? Потому что свобода предпринимательства и свобода деятельности лидеров – это основа развития. Как развивается экономика? Экономика – это предпринимательская деятельность, которая создает добавочную стоимость без вовлечения новых ресурсов. Понимаешь? То есть мы можем перекомбинировать их использование ресурсов и получить больший результат, чем вчера. Но авторитарные режимы ставят барьеры на свободе и на свободе предпринимательства тоже. Это неизбежно возникает. Поэтому мы не видим никаких ярких экономик с авторитарными режимами. Ну, кроме Сингапура, но там не авторитарный режим. Я вот всегда всем объясняю, что не совсем так. Это другое. Ну, там выборная система, ты знаешь, как? Да. Ну, вот, и она по-честному просто выбирается. Глядачка под ником Рамонок пишет: собирала подписи в 2020-м, ИП подписей не давали. Говорили, нам пока нормально, мы лазеечку найдем. Про восставший бизнес – ложь, протестовала интеллигенция. Ну, IT протестовали, но ці можно их лечить конкретно уже ИПшниками вот этими вот? Ну, у нее свой опыт общения с людьми, у меня свой опыт, и поскольку бизнес-школа и наши исследования нацелены на бизнес, то мы имеем некое представление реакции бизнеса на разных групп, на вот различные социальные процессы в Беларуси. Так что как бы есть взаимосвязь между этими вещами. Да. Ну так, безумоўна, тут нельга казаць, напрыклад, што ў 2020 годзе уся Беларусь выйшла на пратэсты. Так і нельга казаць, што ўсе ІПшнікі там пратэставалі, ці ўсе ІПшнікі не пратэставалі. Была частка і такая. На завяршэнне. Военная экономика. Вот зараз кажуць шмат про тое, што расійская эканоміка пераходзіць на военныя рэйкі, магчыма, там следам за ёй пацягне і беларускую эканоміку. Ці бачыце вы такія прыкметы і як гэта адбіваецца
ввогуле как бы на развіцці краіны, на жыцці грамадства? Ну, пока есть деньги, которые создают спрос, то это стимулирует развитие. Но они как бы имеют такую особенность, я имею в виду деньги, они заканчиваются, и каждый из нас это знает. Да? Значит, насколько Россия сможет воспроизводить этот поток и насколько долго вести такую политику, трудно сказать. Но мы вначале говорили о том, что уход западных компаний с рынка России и военные затраты создали спрос в России внутренний позитивный для белорусской экономики. Да. Но и я уже тогда сказал, что рынок заполняется, и объем оборонных заказов вырос, но дальше он тоже стабилизируется. То есть мы получаем всплеск, прироста спроса, а потом начинается стабилизация, то есть рост останавливается. Поэтому мы можем позитивно заполнить производственные мощности, эксплуатацию их по максимуму, но инвестирование в резкое наращивание производственных мощностей бессмысленно, потому что они имеют конечный... Тренд роста рынка не будет. И то, что мы говорили про санкции, то значит внутренний рынок все равно будет сворачиваться потом. Поэтому, скорее всего, бизнес это будет понимать, и инвестиционный процесс, он начнет тормозиться, и, соответственно, мы опять как бы окажемся на таком поле нулевого роста. Да? Потому что даже если посмотреть последние годы роста Беларуси, они были процент плюс, а это, в общем-то, практически стагнация. И если взять очень важный показатель соотношения уровня жизни белоруса к среднему уровню жизни 7 самых богатых стран, то мы их догоняли, а последние годы мы начинаем отставать. Ну і на завяршэнне таксама пытанне такое, ну не пытанне, а меркаванне, якое выказвае наш глядач, які, дарэчы, я так разумею, прыхільнік аб'яднання эканомікі России з Беларусью, потому что пишет: разуйте вочы, экономика РФ и РБ растут, валюта укрепляется, ЗВР растут, новые рынки. Вот он пишет: вместо ИПшников будут ЧУПы, меняется система администрирования, идет подгонка под РФ, впереди слияние и новые горизонты для зарабатывания. Ну, может быть, сапраўды, оно как бы новые горизонты для зарабатывания, оно и не дрэнна для тых, асабліва людей, якіх іншага выйсця і нема, вот про якого вы узгадывали. Але вот гэта слияние экономики, оно сапраўды магчыма вот дойдзе до того, что вот это... Не, ну это ж мы сейчас видим, это же политические решения практически, то есть идет попытка подмять Беларусь под Россию. И я уже про это упоминал, начиная про то, что это применяются совершенно разные методы по широкому спектру социальных и экономических как бы характеристик или что проектов. Ну, первое, обратите внимание, это сворачивание белорусского образования, русификация его тотальная. Дальше полный контроль и русификация масс-медиа практически, да. Ну и дальше начинается переход на налоговую систему, там это мы берем русскую систему. То есть практически Беларусь пытаются превратить в регион России. Северо-западный край. Ну, наверное. Ну, дзякуй вялікі, нават не ведаю, что сказать тут, позитива ці негатива тут как бы нам на... Все будет нормально. Процесс запущен, общество трансформируется, и мы выйдем. 2 поколения, помнишь? Жаль только, как там у классиков не увидеть. Половину прошли, так что мы вступаем в завершающую треть. Ну, нормально. Раздели 40 на 3, вот осталось примерно так. Это по максимуму, а то и меньше. А может, и в четверть вступили уже. Ага. Ну вот все ж таки закончил за здравие, а не за упокой. Дякую великим. Павел Данейка, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядите, подписывайтесь. Хто хоче атрымаць новую выдатную адукацию, калі ласка, у ЕГУ на факультэт, які стварае Бірок. І жыве Беларусь. Жыве Беларусь.